причинам одно из тоже самых значительных произведений русской литературы второй половины XX века. Это Андрей Ливкин, один из самых значительных современных прозаиков, которые есть интенсивная проза. Такое определение дал один российский критик этому жанру. Какое-то косвенное продолжение Прустовской линии, чтобы было понятно примерно, куда это стилистически относится. Очень тонкие наблюдения, такой метафизический мир он строит на основании повседневной реальности. А это Ольга Седокова. Книга «Путешествия волхвов». «Избранные стихи». Ольга Седокова тоже, как и Елена Шварц, один из самых значительных поэтов второй половины XX века. Эта книга ее «Избранных стихов». Тоже, опять-таки, вышла она совсем незначительным тиражом. Вот она вся у меня залита всяким всем на свете. Все, сильно люблю. Вот. Один из самых интересных поэтов, действительно. Она продолжает линию вот христианской культуры в своей поэзии, но больше все-таки западное и каким-то образом пытается все это объединить здесь у нас на территории метафизический поэт в, в исконном смысле этого слова очень философский поэт одно время кстати преподавала философию на монгову тоже имеет смысл ее почитать если есть интерес к поэзии но наверное все-таки в интернете потому что здесь не продаются майже про каждую книгу которую ты сегодня нам презентуешь ты говоришь что ее можно найти в интернете Взагаля, я так понимаю что для поэта твоего поколения интернет и поэзия в интернете цедут природный и нормальные явище. Ну, для моего поколения, да, в особенности, тем более, что многие из моего поколения там формировались в основном. А ты, а ты? Я формировалась четко в интернете, но через интернет я попала в московскую литературную среду. И вот когда я там сидела дома в Ваське ночами, в у меня были как раз литературные собеседники из Москвы. И вот с ними мы обсуждали там что-то, ну, что обычно обсуждается, если это про литературу. и с другой стороны, дело то, что в интернете действительно есть профессиональные литературные сайты, на которых можно найти электронные версии книг которые, ну, не купишь в Харькове, например, или там где-нибудь, я не знаю, в Омске или еще где-то, но в интернете они выложены. Это сайты профессиональные, литературные, то есть там соблюдается авторское право. Книга выложена, есть на это разрешение, то есть она просто размещена в сети. Против этого не возражает ни издатель, ни автор. Есть есть такие, ну вот, например, сайт Вавилон. Это действительно хороший сайт, подборка электронных версий книжек, прежде всего. Другие сайты, где происходит какая-то свободная публикация, совсем другая песня. Это вообще о другом. То есть имеет смысл для того, чтобы читать что-то, что интересно, искать именно такие сайты, где лежат книги. Самый первый такой сайт это Либру, но там нет какой-то такой вот современной литературы поэзии практически, очень мало. Классика есть. А Врем'я на поезію лучше всего представлю на світі войвонти видала на сьогодні вже чотири книги. З них три поетичні і одна прозово поетична. Три книги вийшли у Росії. Чому так? Действительно, в основном книжки выходят из России. В России, я объясняю это тем, что в принципе в Москве находится центр русскоязычного литературного пространства. И если человек пишет на русском языке, то для него совершенно естественно становится к этому центру тяготеть. Я имею в виду под понятием центра то, что там наиболее высокая концентрация каких-то литературных мероприятий, издательств, журналов наиболее значительных. И, значит, но вот Исходит какой-то основной литературный посыл, я не знаю, как это правильно сказать, глупости посыл. То есть просто вот центр, в котором скопление издательства, журналов, культур программ и так далее, и так далее. Поэтому, естественно, если ты пишешь на русском, ты попадаешь в этот центр, печатаешься там и издаешься в этих издательствах. Здесь, в Харькове, такого нет. Делаешь не в государственных границах, а делаешь в языковом пространстве. Ти згадала про книгу перекладів. Я так розумію, що йдеться про книгу Олега Коцарева. Як так сталося, що Анастасія Афанасьєва зацікавилася перекладанням української поезії на російську мову? Е, началось мабуть, все з совмісного читання з Жоданом. У меня была презентация книжки, второй голоса говорят, в доме актера. И мы там читали перекрестный перевод друг друга. До этого Жадан перевел меня для антологии Гателя Харькова, а потом я перевела его. Но дальше мне уже стало интересно, как-то я начала вникать вообще в то, что здесь происходит. Стихи Котера мне просто понравились ни никаких каких-то таких э, причин там подводных камней, почему она перевела именно Коцарев. Ничего такого нет. То есть мне просто понравились стихи Коцарева, они понравились издателю, и была издана книга. Но теперь я продолжаю свои попытки переводить. И должна выйти книга такого поэта Тараса Федирка из Львова. Я переводила совсем недавно поэта Виктора Кордона, который недавно умер в 2005 году. Это автор киевской школы. Переводила Галину Круг вот Жадана, которую я уже назвала. То есть это продолжается, и мне это интересно, нравится. Как перекладач и как лекар, ты можешь сказать про те связи, которые существуют между этими двумя мовами, что их объединяет, что их разрезняет? Лучше сказать, что они абсолютно разные, Просто если говорить о русском языке и украинском, очень часто бывает, что, например, украинский язык воспринимается через призму русского. И те же э, русские из России, например, начинают смеяться над какими-то отдельными словами, потому что они увидят сквозь призму русского языка. То есть есть же какая-то общность э, лексики, там, общность в построении там, фраз в языке, то есть про, просто вот того, как он устроен. Но при этом нужно понимать, что все равно это абсолютно разные организмы, один и другой, которые развивались по-своему. Вот. Но поскольку все у нас как-то исторически переплелось, то и языки пережили взаимопроникновение. И, наверное, этим объясняется то, что там очень многие слова совпадают. То есть родственность языков. Не только то, что они формально к одной группе принадлежат, но и живое такое общение между ними в исторической перспективе происходило. Вот. Но сейчас, наверное, важнее все-таки говорить не об общем, а важнее говорить о том, что они очень разные. И это отчетливо осознавать. Перекладать из украинского на российскую складно? Смотри, какие стихи тут не от языка зависит. Мне очень нравится мнение, что для того, чтобы переводить, нужно знать не язык, с которого переводишь хорошо, а язык на который переводишь, то есть свой. Поэтому, например, перевести какой-то очень просто построенный там, верлибр, верлибр с английского может быть сложнее, чем сложный метафорический стих, там, написанный в регулярном метре, с украинского. Дело не в языке, дело в исходнике текст. Я коли дізналася, що за професією ти психіатр, я дуже зраділа і подумала, що нарешті є людина, в якої можна запитати, чому люди стають поетами. У них є якийсь особливий орган, який відповідає за, за поетичність, ну от мені здається, що да, це на рівні чого тисного когда-то я говорила... образно совершенно, что это какой-то орган встроенный в голове. Ну, то есть я думаю, что это данная способность изначально. Люди не становятся поэтами. Это изначально данная способность. Ее можно развить, либо не развить. Ну, невозможно вдруг там я не знаю, в 30 лет, никогда ничего не писав, абсолютно не имея никаких контактов со словом, вдруг решить, я поэт. Вот самое главное в этой фразе, что не имея контактов со словом. То есть, если человек изначально там, талантлив, то он может начать писать когда угодно. Яким був черговий випуск програми Книжковий кошик Уже за тиждень разом із нашими експертами ми розкажемо вам про нову п'ятірку цікавих книг. Аби ваше літо було насиченим і пізнавальним, проводьте його у компанії улюблених книг та програми Книжковий кошик. Гарного вам книжкового тижня! Книжковий кошик це не кошикова книжка. Тим більше не книжка, про кошик. Книжковий кошик це коли я гнишком. O lobo é